смотрим каждую неделю. Ну и в двух словах, наверное, мы с Николаем Викторовичем проинформируем вас о нашей поездке. Ездили мы по программе НЕФКО, в котором активно город участвует. Мы попали в одно из направлений ДЕМО Украина. Финансирует НЕФКО выделяет грант и берем кредиты для строительства котельни, которая будет отапливать дома на пятихатках на эти... Татьяны Федоровой, да и, и там пятихатки, и на Кравченко пятихатки, и, и там пятихатки, как бы считается. Потом модернизация котельни четвертой больницы за эти же деньги, потому что даже, даже в четвертой больнице нету горячей воды вообще горячего теплоснабжения и установка теплового насоса то есть теплового пункта на ленинградской 3, да? не раз, я... 3а не, не триат да, потому что там жители этого дома страдают вот пригласили нас в целом посмотреть на систему теплоснабжения в двух странах это Эстония и Швеция Поездка организовывалась Сневка за деньги э, компании, бюджетных денег там не было. И ездили мы в ТАЛИН, Эстония и Мальма, город Швеция, и потом уже в Швеции мы там ездили по другим городам, смотрели на тепло. Э, как они называются, давайте, э, котельные сложно их назвать, да? Мини-ТЦ. Мини-ТЦ, да. Мини Потому что котельная это у нас такое котельная. Ну, конечно, впечатляет. Очень впечатляет система та, которая есть на сегодняшний день и там. Ну, вот если так можно сказать, коротко сказать, то люди прошли уже тот процесс, когда, вот как мы заходим только сейчас, на этот круг, аж 4%. 4% всего газа используется. Все остальное восстановление источники, так называемые. Это биогаз, древесина, сжигание мусора, электрическая энергия, тепловые насосы и так далее. так Тепловые сети, я что-то все время считал, что тепловые сети у нас очень сильно много. У нас где-то порядка там, 150 километров да, общей сложности в двухтрубном измерении. То там тепловые сети, протяженность тепловых сетей до 30 километров. Сейчас рождаются такие мысли. Я думаю, что мы должны со специалистами сесть Плотно поработать. Я просил у Николая Викторовича еще раньше, еще до, до этой поездки, наверное, месяца два назад, да, э, я хочу понимать стратегию, чтобы мы понимали развитие стратегии тепловых сетей. Это не только касается тепловых сетей, это касается и водоканала. Мы буквально перед нашим отъездом или перед моим отъездом в Швецию я давал задание и Виталию Сергеевичу, и Александру Степановичу по воде. Александр Степанович, мы тоже должны еще время, максимум месяц, и мы уже должны принять решение. Но я все-таки склоняюсь к тому, чтобы разрабатывать стратегию обеспечения города Павлограда нашей водой с Павлоградского водозабора и уходить от Днепровской воды вообще. Что для этого надо, мы уже примерно прикинули, что надо. Вот давайте в этом направлении разрабатывать проект, доработать вот эти изыскательские работы, которые проводит у нас гидропартия, закончить их, профинансировать, имея на руках уже все результаты и потом уже принимать решения. Я считаю, что только такое направление, другого направления не должно быть. Очень много у нас и рисков, и качество воды, то, которое, то, которое есть в Днепровской, в Днепровской воды, она не просматривается, перспектива вообще. Так что давайте выберем это направление. То, что касается теплоснабжения города, я думаю, Николай Викторович, тоже и вы еще поработаете. Мы вот сейчас даем информацию так, в общество для того, чтобы, может быть, будут какие-то другие предложения какое-то... Ну, нам то же самое надо уходить от э, такого источника, как газ. А если даже и пока оставаться, значит, экономить настолько, насколько это возможно. Потому что, понимая, видя то, что делается в этих странах, я так понимаю, что предела возможностям нет. У нас очень много других источников. У нас даже, если взять ту же воду, которая выкачивается шахт, можно, наверное, таких... По крайней мере, город Павлоград можно обеспечить через тепловые насосы полностью тепловой энергией. Ну, там свои подходы к обеспечению теплом, там на каждый объект стоит... ИТП, индивидуальный тепловой пункт устанавливается. Там заключаются договора не с каждым индивидуально жителем, а заключается с объектом. Если подается теплоноситель, подается на дом и заключается договор с владельцем этого дома или владельцем этого объекта. Ну, вообще очень интересно. Вы знаете, вот мы были в город Мальма, в Швеции, там три дня были, больше 50 процентов живет там переселены мигрантов эмигрантов или мигрантов больше 50 но тем не менее город все спокойно велосипеды стоят на улицах больше 30 процентов населения ездят на велосипедах велосипеды никто не ворует так как у нас цепи от памятника чернобыльцам и если и воруется то там быстро раскрываются преступления. Немножко грязновато, да, но в целом, в целом, в целом хорошо. Много увидели, даже увидел тот же, же мостик, я Николай Викторович сразу сказал, через канал. Мостик, тот, который мы сейчас рисуем какие-то непонятные проекты себе, Николай Александрович, мост, пешеходный мост, мы строим, как будто это мы мост строим от Земли и до Марса. Вот примерно какое-то соотношение. Там мост такой же самый, дешевый и сердито. Две трубы вверху, одна труба внизу. Раз, разваренные досточки вот эти корабельные, все, пешеходные мосты. Дешево и сердито. Мы сейчас какую-то проектную организацию, супер, наверное, этот мост и не сделает нам ГБ Южная, по всей видимости. Мы такое что-то создаем. Оно должно, что человеку надо чтобы это эстетически красиво было, чтобы э, комфортно идти по этому мосту. И не надо там сверхъестественные какие-то бетонные конструкции советского времени. Не ищите тогда какие-то вот эти вот э, проектные организации, которые будут делать нормально. Не, не за не, не миллионники строить оно никому не надо. Ну, еще раз говорю, очень много. Э, Эстония, это Европа, это ближе, наверное, немцы, вот такой вот там чисто, там все везде порядок. Швеция немножко по-другому, ну, хотя, опять же, там демократия, там свобода, там, да, ну, опять же, демократия. Демократия основывается на строгом соблюдении законов всеми абсолютно, абсолютно всеми. И все участвуют в жизни своей страны. И каждый вносит свою лепту в развитие, в созидание, в комфортную жизнь страны. У нас же некоторые там собираются, я там в интернете читал, когда был там, собираются тут и рассказывают кому что делать. Не, не надо рассказывать, покажите, что вы сделали, вместо того, чтобы рассказывать, что, что кому делать. Вот возьмите и покажите себя пример. Скажите, да, я, мне понравилось, я там уже приводил пример, когда, когда Лиза Райс приезжала в Киев, там, наверное, месяца два назад, и студентам, перед студентами выступала и говорила, что вы не спрашиваете у государства, что государство сделало для вас. Вы спросите у себя, что вы сделали. А потом уже спрашивайте государство, если мы еще ничего не сделали и требовать с кого-то, ну это как бы отступление от того, что я говорил. Ну а в целом очень полезная поездка. Я считаю, что после этого мы должны выработать стратегию в целом теплоснабжения, водоснабжения. Буквально в течение двух-трех месяцев попринимать какие-то решения в этом направлении и четко идти в этом направлении. Сейчас, знаете, вот, когда мы были с Николаем Викторовичем, там проводили ну, как бы совещания или, там, как, как их назвать, семинары, да? семинары, семинары, занятия. Так вот что, что говорят? Сейчас в Европе денег столько, что люди платят э, проценты за то, что они держат деньги в банках. Не банки платят проценты, депозиты, за то, что они там э, кладут деньги в банк. То есть получить у них кредит абсолютно никакой проблемы. Даже нулевые кредиты, кредиты, не говоря уже за процентные кредиты. То есть насколько шагнули вперед, что вот даже мы были на вот этой мини-тец, которая там на пилетах, да, Которая обогревает там, одна, одна котельня Обогревает 4 населенных пункта Одна всего 325 тысяч населения 325 тысяч населения Одна котельня Так вот я спрашиваю А собственность Кто собственник Муниципалитеты 4 муниципалитета создали вот, Предприятие Построили эту котельню Но что характерно, ни копейки с муниципалитета никто не выделил, ни с одного. Создали, создали совет директоров, создали структуру, взяли кредит в банке, построили ТЭЦ, построили тепловые сети, обеспечивают. Это не значит, что централизованное отопление, не значит, что там нет конкуренции. Конкуренция есть. Как только они где-то передавливают, как только где-то там они перешагивают за пределы дозволенного, сразу же выходят конкуренты. Тепловые насосы, электроэнергии, все это дозволено абсолютно. Мы были на, в Эстонии, да, мы были на этой мини тец на древесине, которая, она вырабатывает, помимо тепловой энергии, она вырабатывает, они отапливают себя, продают тепло там населению, городу, предприятиям, и еще и вырабатывают электроэнергию. Электроэнергию вырабатывают, они приходят утром и смотрят, ага, цена на э, утро 8,45. Это невыгодно продавать, они не, не, они не, они не поставляют электроэнергию всей, никакого там регулятора нету в виде нашего НКРЭ, который регулирует в ручном режиме, кто-то скажет вот такую, установите тариф, вот так и установили. Там никто и все равно. И причем на каждый день. Выгодно им продавать, они продают электроэнергию в сети. Невыгодно продавать, они не продают эту энергию. Потому что сжечь топливо и выработать электроэнергию, но не Есть более дешевые источники электроэнергии, которые поставляют тем выгодно, они продают. У нас, у, нас, у нас, к сожалению, кроме разговоров о том, что давайте экономить, пока я лично не вижу никаких таких законодательных шагов, решений, чтобы сказать, а тем более уже какой-то заинтересованности, чтобы предприятия, люди были заинтересованы. Сейчас эти субсидии, там везде адресная помощь, там адресная помощь, так называется, монетарная система, там людям отдают деньги, а люди уже смотрят, надо им экономить. Любой человек, абсолютно любой, и каждый будет экономить, если он возьмет в руки деньги. У нас же система субсидирования, она не позволяет экономить. Это не экономия, это непонятно вообще что. Человек, человеку платится, и ему нет смысла просто-напросто экономить. Ну вот, вкратце, вкратце такое, там, еще раз говорю, там очень много духов, мне Николай Викторович подметил, говорит, нигде, где мы ездили, нигде, ни в одном месте мы не видели ямочного ремонта. Такое понятие ямочный ремонт вообще не было. Мы ну, ездили где-то в среднем на, на автобусе 17 километров 500, проводили важные И везде велосипедные дорожки. Велосипедные дорожки везде. конечно, нам надо это делать. Однозначно надо делать. Мы, мы, мы так будем, я так думаю, что мы начнем уже с центра города. Везде центре города, они все в брусчатках. Даже выгодно в том, что если трубу какую-то поменять, брусчаточку разобрал, поменяли трубу и назад вложили. Это не надо разрывать этот асфальт, выковыривать его оттуда, потом как-то его укладывать назад. Очень удобно и очень хорошо. Я так думаю, что мы все-таки начнем вот по центру города. У нас есть уже такие, на мой взгляд, потенциальные два объекта. Это переулок Голубицкого, переулок музейный, те, которые можно уже брать. Ну, я не имею в виду брусчатка, вот та, которая у нас там делается, потом высыпается. Да, вот. Есть камень, там Житомирский есть. Еще где-то каменька наша делает тоже такие, такие квадраты, брусчатка. Вот Уже Оно эстетически очень красиво, И э, она стоит десятилетиями, могу сказать. Не, не трескается, не ломается, выдерживает нагрузку транспорта. Так что будем переходить. Вот вкратце э, такая информация. Николай Викторович, прошу добавить по, по своему направлению. Самое главное вопрос, там нет препятствий подключения к электрическим сетям. Любой, кто, ну, организация, которая имеет свою котельную, имеет э, генератор, у них нет проблемы подключиться. Никто не надо никаких этих они. Это очень просто, легко это все делать. Вторая была, скажем так, не новая, но нормальная, тоже такая Мини ТЕЦ, которая работает на пилою на Свежим. Генераторы вырабатывают газ, метан. Это все сжигается. 1,3 мегаватта электрической энергии и 7 мегаватт тепла. Они не ездят за товаром, то есть за продукцией никуда. Им везут. Мы вот стояли, машин 5, да, Анатолий Алексеевич, по за этот период, когда мы были там полчаса, машина за машины приезжает. И так же самое, в чем и в Эстонии, и в Швеции, Лес не продается за границу. Продается только готовая продукция с этого леса. А вот эти все отходы, они же сами поставляют на вот эти вот ТЭЦ, потому что им надо платить налоги за эти отходы куда-то, они рады их поставить. Поэтому эта политика тоже государственная. Не считали скомов стоимость электроэнергии для эстонца простого. Эстония одна из самых бедных евро Средняя зарплата по Эстонии составляет 700 евро. Так вот, электроэнергия составляет э, где-то наши деньги 1 гривня 60 с чем-то копеек. У нас 1 гривня. При нашей средней 5 тысяч гривен. Поэтому, но при этом в Эстонии экономия электроэнергии страшная. Мы вот жили в гостинице, без чипа заходишь, вставляешь что как свет появится. Так его нету свет. Везде. Везде экономить Полностью. Швеция действительно э, страна которые в 1991 году потребление газа составляло 48% в общем методе, Более 30% был уголь, и процентов около 10% был мазут. Остальное это было как бы отходы деревесины. Вот они за 20 или за сколько тут лет, за 24 года, они сократили потребление газа до 4%, мазута до 2% и угля до 2%. В целом по стране. Остальное все на возобновляемые источники перейдено. И когда нам эти менеджеры, ну, менеджеры, а компании Свеку, которая является главным как бы, организатором этой поездки и которая выделяет деньги на в рамках программы НЕФКУ, поставлена задача до 2018 -го года, ой, до 2020 -го года 20. полностью уйти без от газа. Газа должно быть ноль. И полностью уйти от угля. Останется мазут Мазут еще остается в каких-то мерах. Страна, северная страна, в которой население 10 миллионов, и вот, вот настолько они впереди, я не скажу, что у них нет проблем. Да, есть в любой стране, в любых, в люб, абсолютно в любой стране есть какие-то проблемы. Но то, что они делают для своей страны, они все делают. Абсолютно все. Так что, ну, а, есть одна радость. Вот, вот пища у них не очень хорошая. Да, Еда, не Я не жил. Еда не понравилась. Дорогая. <laughs> ну и дорого, да. Швеция. Швеция вот, очень дорогая. Швеция да. дорогая. Все по, порядка где-то процентов на 30. Где-то так все дороже. Абсолютно. Начиная от вещей заканчивая продуктами и всем остальным. Мы спрашивали на ТЦ, сколько средняя зарплата. 4000 евро. 4000 евро на ТЦ получают работники. Это на наши ни много ни мало 120 тысяч. Понятно, что если наш пенсионер получает 2000, да, грубо 1300. Полторы, да, то понятно, что у нас насколько далеко. Ну, опять же, социально незащищенные э, люди там тоже есть. Ну, так же само приглашают на обеды, на предприятия. В прошлый четверг был, прошлый, на прошлой неделе у нас в Украине был День Гошеванки. Я в этой вышиванке ходил по Мальме, по Швеции. О, вы опередили мой вопрос. Вот тоже. Так что она тоже туда ездила вместе со мной и одевал ее на день вышиванки там в Швеции. Вот вкратце все. Я еще раз говорю, времени можно рассказывать очень много, но я считаю, на мой взгляд, поездка очень такая полезная. Она меняет мировоззрение она меняет какие-то взгляды, отношения, наверное. Ну и я уже сказал, что мы сейчас будем вырабатывать стратегию, принимать решения. Я думаю, что пришло время, и чем дальше мы будем оттягивать, тем хуже. Чем раньше мы примем решения, какие-то стратегические решения, направления выработаем, прежде всего теплоснабжение, водоснабжение, тем лучше будет для города. Мы это вынесем на э, обсуждение депутатов, может быть при необходимости э, поработаем с громадскистью чтобы понимать, что да, это надо, и мы готовы работать в этих направлениях. Ну, не только в водоснабжении, теплоснабжении, но и в других направлениях. На віки в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів західного Донбасу на Київ у травні червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна на Ізломі та точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії, занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтеся за електронною адресою npt tvракур.нет або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години. Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захід трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від работодавців. Вона стала авангардом права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітини на площах Шахтарських міст. Згадайте, 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих західного Донбасу та всієї України. Найкращі вишиванки у нашому місті можна придбати в магазині Красуня торговий центр Гулівер. Їх купує тут навіть міський голова Анатолій Вершина. А де ви купували вишиванки? Магазин на першому етажі в Оліві. На першому етажі, от ход який. І з правої сторони там магазинчик. Мене дві вишиванки, і ту, і цю купив в цьому магазині. Магазин красуня для справжніх красунь та майстринь. В ньому можна купити не тільки вишиванку на будь-який смак, а й придбати тканину і потрібні аксесуари, щоб виготовити вишиванку самостійно.